Всем привет! Сегодня новый выпуск. Выпуск будет, наверное, небольшой, так как работы сегодня немного у меня. Мерседес мой до сих пор на ремонте в Светлогорске на базе. ТО сделали, все поменяли, все прошприцевали. Переклепали колодки передние, поменяли, но еще сказали, нужно ремонтировать редуктор. Разобрали редуктор, честно не знаю, что там случилось, потому что не было. Уже по телефону сказали, что занимаются ребята редуктором. Вот, насколько это затянется, тоже пока сроков не могут никаких сказать. Сказали, делаем, как сделаем, позвоним. Вот. Поэтому я пока вот второй день работаю на Шаланде. Шаланда — это МАН бортовой полуприцеп. Херово видно из-за капель. В общем, вчера я возил железобетонные опоры на стройке по месту там. Сегодня везу плиты на свалку. Не знаю, что там они будут делать, скорее всего, дорогу выкладывать из плит. Еду на свалку нашу. Не знаю, сколько их у нас в Калининграде, но вроде как вот это главная, самая крупная свалка. Вот. Поэтому, кстати, ни разу там на свалке не был еще я. Сейчас посмотрим, как она выглядит. А у нас вот такие дороги, кто с другого региона смотрит, наверное, у вас таких нет. Узкие дорожки, стоят дубы вдоль дорог, прям в обочине. Я-то уже привык к таким дорогам, а вот когда я только переехал в Калининград, это было 9 лет назад, мне было в диковинку. Я прям ехал и смотрел, да как так-то, деревья прям в дороге, можно сказать, растут. Еще и такие узкие дороги. Но со временем, конечно, привык, но вот такие вот у нас дороги. Как видите, что нету столбиков практически, которые ставят вдоль обочины, вот этих вот. А прям деревья красят. Еще на некоторых деревьях прям прикрепляют вот эти катафоты светоотражающие, чтобы ночью было видно, что это дерево. В общем, такие вот дела. Также эти деревья еще называют войны вермахта, потому что очень много аварий случается, не по вине деревьев, но машины улетают именно в деревья. То есть, если бы был отбойник, то, может быть, там автомобиль пробил отбойник и вылетел бы там в кювет или не знаю куда, вот сюда, вот на чистое поле, деревья, еще куда-то. Но так как стоят вот такие вот дубы вдоль дороги, и если случается авария, то, соответственно, машинки врезаются прямо в них. Вот, их как бы прозвали войны вермахта, что как бы до сих пор немцы посадили эти дубы, а они до сих пор убивают наш русский народ. Это в том случае, если люди погибают, которые в ДТП попадают в это дерево. Вот такие вот дела. Я просто в ахере. Какая огромная куча мусора. И какая огромная куча чаек летает. Ребята, в общем, выгружаем плиты. Плиты выгружаем экскаватором Caterpillar. Вот. На фоне видите, эту огромную кучу. Я даже боюсь представить, насколько она уходит туда вглубь. Потому что мусоровозы туда едут дальше и дальше и дальше. Но вонища здесь, конечно, жуткая. Я даже не знаю, как тут люди каждый день работают в такой вонизме.
Вот интересно, у всех экскаваторов задняя часть подбитая. Видимо, такие водители, что когда поворачиваются, крутятся, даже не рассчитывают, что у них сзади находится, и сносят. Ну все, в общем, выгрузил плиты. И я валю скорее нахер с этой мусорки, с этой вонищей. Провел здесь 2 часа и просто невозможно. Короче, вообще жесть. Как они тут работают, я не знаю. Тут еще даже в 1 километре деревни есть. Как они живут в этой деревне, здесь, в этом свинарнике, сборнике, не знаю, чего там, заболеваний, заразы всякой и всего остального. Я себе даже не представляю. А здесь еще, кстати, сейчас вот поеду налево, тоже буквально в километре, есть детский лагерь какой-то. Ну, я не знаю, функционирует он сейчас или нет, но факт в том, что он здесь был раньше и всегда работал. И как вообще тут бедные дети жили, потому что я так думаю, эта вонища, она, ну точно, на километров 10 распространяется. Что, блядь, не мог скорость включить никак. Вот, короче, такие дела. А я отвез плиты и все, и уже выехал на базу. Еду на базу. Погода сегодня не очень, дождь идет. Вот такие дела. Вот такой, ребят, короткий выпуск получился. Вот они, мусоровозы, один за одним везут мусор на эту свалку. Мне интересно вообще, а когда есть у нее какой-то лимит у этой свалки? Сколько она вмещает в себя или вместит? Когда вообще у нас перестанет копиться мусор и когда начнут строить заводы по переработке мусора? Чтобы возили на завод, сразу его перерабатывали. Насколько я знаю, там в других странах даже что-то производят из них, там пластик делают, еще что-то. Хотя у нас мусор, это, наверное, 80% мусора это пластик. Пакеты всякие различные, все остальное, которые можно также перерабатывать там под какими-то там высокими давлениями, температурами и снова производить этот же пластик, чтобы не тратить снова земные ресурсы, так сказать. Но не знаю, надеюсь, скоро эти мусорки все уберут, построят заводы, переработают, и будет всем счастье.